Меня зовут Валентина. У меня был хронический кашель. Я кашляла постоянно, несколько лет. Благодаря продукции у меня хронический кашель тоже ушел. Потом у меня были проблемы с желудком. Изжога была. Изжога тоже ушла от меня. Так как были забиты сосуды, было онемение рук. Я не могла нормально ночью спать. Я спала как солдат на спине с вытянутыми руками. На боку я не могла спать. А если, допустим, руки я поднимала наверх, у меня моментально они немели. Онемение рук было. Это у меня все ушло. Сейчас в данный момент я принимаю А плюс Б, коллаген и йодум келп. У меня, когда зарядку я делала, у меня кости хрустели. Вот это хруст у меня и на ногах, и на руках, у меня все это ушло. Внучке 16 лет, у нее были проблемы с поджелудочной железой. Она пропила витамин Б и спирулину несколько месяцев. 4 месяца она пила. У нее сейчас, вот УЗИ недавно сделали, полностью поджелудочная восстановилась. Спасибо продукции Мерин Хелс.